Добрый Вечер, анекдот про Наташу Ростову. Наташа Ростова с мамой в карете чат на бал. Представляете, бездорожье, проселочная дорога. Представляете деревянные колеса, карета. Наташа с мамой в карете чат на бал, разукрашенные белых платьях, таких все чат на бал. Мама кричит, куча, говорит, куча, ведь нельзя, они побыстрее, говорит, мы на бал опасны, кто-то да у вас нет, говорит, пиздал. Корейки ходят быстро, такая, мама, что такое хули, дочка, как тебе весы не идет. вот дура, пизданула на свою голову, съезжать, нахуй, ебаный рот, дочь, наверное, даже так лошадь зовут, нахуй. Ну сейчас съехал, они успели на балки, там судят поручку уже на балке. И говорит ему, поручик, а у вас говорит, есть пизда? Наташа, ты что, дура, что ли? Конечно же, нет. Да вы что? А у меня, говорит, есть он ну нахрен. Да, да. А когда я похуй, говорит, глажу, она где-то так.